Дорогие наши друзья, мы рады всем вам на канале семьи Савченко. В сегодняшнем влоге мы покажем вам, как прошли наши выходные. Леша также покажет вам, в каких местах красивых он едет, и мы покажем, как детки на выходных были в христианском лагере и что они там делали. Мы также готовились к встрече Лешиных родственников, покажем вам, как у нас прошла встреча, какие пожелания говорили наши гости. В конце влога мы объявим победителя конкурса лайков и расскажем вам, что нового происходит на наших каналах. Оставайтесь с нами. Здравствуйте, наши дорогие друзья! С вами Лидия Савченко. Этот сегодняшний влог я хочу начать с маленького объявления. Наверное, некоторые из вас заметили, что влоги у нас стали выходить реже. Да, у нас теперь будут влоги выходить 2 раза в неделю. По европейскому времени это будет во вторник утром и в пятницу утром. Вот. И также мы будем стараться делать стримы по субботам. Мы очень извиняемся, что так вот несколько суббот уже пропустили мы, потому что Леша никак не может приехать домой. Он сейчас работает в новой компании, и ему никак не могут найти рейс в нашу сторону сюда, в северную часть Миннесоты. Поэтому мы уже скучаем без него 2 недели, без папочки. Я скучаю без моего любимого мужа, и детки скучают без папочки. Мы ему передаем привет, мы тебя все любим, и этот влог тоже мы снимали без него, но он там кое-что снял там для вас и покажет, где он сейчас едет, очень в красивых местах, и мы покажем, как мы тут поживаем. И спасибо, что вы с нами, спасибо, что вы поддерживаете нас. Надеемся, что вы не расстроитесь, что у нас теперь 2 влога в неделю, а останетесь также с нами. Все, спасибо большое, а сейчас влог. Дженнифер, привет! Привет. Дженнифер сегодня мне помогает делать салат. Она режет... да, и она вот это вот сделала. Смотрите, какую красоту. Порезала яблоки, порезала красные яблоки, порезала бананы, а еще уложила как? Ну это вообще красота красотющая. Вот, а я сегодня делала сальсу. Вот такую вот из помидоров. Видите, тут помидоры, перец, лук. Это у меня уже была как бы заготовка такая к чипсам таким. Вот это с наших помидор огородних. Аккуратно, Дженни, аккуратненько. А детки у нас там на улице, сейчас покажу вам. А детки у нас на улице там кто где. А кто плавает на каяках? Там Маргарита у нас ходит по крыше. Кто плавает там? Вова? Да, Вова. Вова плавает, да. И Алена плавает на каяках? Делает Сейчас я схожу посмотрю. Маргарита там наслаждается осенью на крыше. В шапке, в варежках, в сапогах. Сейчас такая красивая осень. На улице так прохладно. Дожди у нас уже закончились. Несколько дней шли дожди. Ой, какая красота. Это просто нужно сфотографировать. Красиво. Так, сейчас я посмотрю, что там Вова делает. Видите, река уже очистилась. Чистая, красивая река. О, там не только Вова, похоже, плавает. Там Алена сидит. Привет, Аленочка. А Вова там один плавает? О, простите, пожалуйста, я ухожу. А где он? Я его не вижу. Он в траву ушел. А вечером мы записали песню для папы Леши и послали ему. Эту мелодию сочинил он на слова его сестры. Где бы ты ни был,
Друзья, всем привет! Лидочка попросила заснять немножко. Я в эти выходные опять застрял. Сейчас уже в прошлый раз в Северной Дакоте, сейчас в Северной Каролине. Не смогли меня домой отправить. Вот здесь на улице очень жарко, я водичку пью. Вот. И на тракстапе стою. Вон мой трак стоит. Сейчас я на него покажу бутылкой. Вот он, беленький. Да, здесь ребята заправляются с обратной стороны. Вот. Ну ладно, я себе рассказывать не буду. Я лучше покажу дорогу. Как я ехал вчера по Теннесси и Северная Каролина. Красиво очень было. Все, до свидания всем вам. Доброе утро всем! Доброе утро. Кто кушает, а кто тут собирает. Мы получили посылку от друзей, и они нам подарили вот такие beads. Ангелина, ты что делаешь? Лягушку? Нет. А, ladybug. Ага. Сегодня детки собираются в лагерь. И сейчас мы одеваться будем, собираться и ехать уже. Дженнифер, ты нашла себе одежду? Пока, муа. Все, детки уже все пошли. Мы в лагерь привезли их уже. Это тот же лагерь, куда дети приезжают каждое лето и зиму. Вот, сейчас я пойду их зарегистрирую здесь, а они здесь на целый день останутся уже. Все, детям столько счастья. Вова! Иди, подожди. А тебе уже сказали, где ты будешь помогать? На кухне? В играх помогать тоже? Ага. А на кухне будешь помогать ланчем делать? Угу. Спасибо тебе. Доброе утро, мои дорогие друзья. Сейчас я отвезла детей в лагерь, и сейчас я еду домой. И представляете, я сегодня почти весь день буду одна. Сегодня у нас такой красивый осенний день, холодный, солнышко светит. Суббота вообще у меня всегда ассоциируется с таким семейным днем. Но сегодня Лёши нету с нами, уже сейчас пойдет 3-я неделя, я сейчас опять расплачусь уже сегодня тоже мне дети говорят: мама, что с тобой там, ты что, по папе скучаешь? Я говорю: да, уже почти 3-я, ну вот завтра будет 3-я неделя, как мы не виделись уже. Конечно, такого уже давно не было, и я понимаю, что это новая работа, пока расписание они новое сделают ему. Конечно, я не могу привыкнуть к тому, что его так долго нету дома. И дети тоже вижу, как скучают сильно. Не могут они ему грустно идти. И, в общем, так грустно, конечно, все. Вот. Ладно, не буду я дальше расплакиваться здесь.
Сейчас поеду по магазинам, если вам... У нас сегодня очень занятый день, сегодня приезжают тоже Лешины родственники, его братья хотели тоже увидеться, но не получается так пока. И в пару магазинов мне сегодня нужно съездить, и потом уже буду дома готовиться к гостям. Так как мы костер сегодня собрались сделать, я хочу купить вот такие вот палочки, бамбу. Дети любят на них жарить маршмеллоус. Вот. Может, взрослые там тоже захотят что-то себе пожарить. Может, сосиски возьму. Ну, посмотрим. У костра всегда что-нибудь такое веселее. Вот. И взяла для плова вот такую вот большую. Плов я сделаю отдельно, а туда уже просто разогрею к костру. Я уже дома. Детки в лагере. Леша на работе, к сожалению. И сегодня у нас придут гости. Сейчас 1:30 дня. А я делаю плов. И вот в этом Instant Pot. Вот, потом покажу вечером, какой у меня плов получился. А у меня там на канале вкусные рецепты, там есть рецепт плова в Instant Pot. Так, сейчас все буду готовить. Покажу вам, что я еще буду готовить. Теперь я поставила тесто. Сейчас ставлю на булочки с маком. У меня тоже, кстати, есть рецепт на канале. Вкусные рецепты семьи Савченко. Сейчас без 10:04, и мне уже нужно ехать за детьми. Так, я убрала все на кухне. Я сделала 2 плова. Сейчас вам покажу, что у меня здесь. Вот здесь у меня плов. Потом покажу полностью. Здесь у меня поднимается тесто на булочки. Я приеду, заберу детей, оно как раз поднимется. Здесь у меня испекся пирог с малиной. Ой. Так, здесь я поставила посуду мыть, пол подмела. Так, тоже все туалеты убрала. Всем привет. Я тут вся забеганная такая. Так, тут все чисто, везде все чисто, кроме зал. Нужно зал пропылесосить. Это уже детки, сейчас я их привезу. И они уже пропылесосят зал. Здесь тоже уже все убрано. Вовочка там все приготовил для костра. И мы вечером сегодня, если так будет хорошая погода, то мы будем делать костер. Все, я убегаю, еду за детьми. Выезжаю я сейчас, 3:54. Чуть-чуть опаздываю, но детки там в лагере погуляют, потому что там старшие девочки сегодня работают, и там у них можно просто погулять, помочь там, может быть, на кухне, там всегда нужна помощь. Вот, а я сейчас еду, сейчас отдышусь чуть-чуть, успокоюсь. Приедем после лагеря и будем встречать гостей. Я уже в лагере. Сейчас буду искать своих детей. Вот Кетти вижу. Так, Маргариту вижу. Вон они там ходят все. Сейчас буду их забирать. Hi, Jennifer! Ты тыкву выиграла? Тыкву выиграла? Вам дали просто тыкву? Им всегда на этот осенний фестиваль всем тыквы. А там что? Там что у тебя, конфеты? Да. О, так, а там Джинел лезет в машину, у тебя тоже тыква? Это у них праздник осени сегодня был. Дженнифер Савченко. А где еще другие детки? Савченко. Пойдем искать деток. Маргарита там. Say something. Hi YouTube, my name's Irma. Эта девочка очень хотела, чтобы мы ее показали на ютубе. Она How говорит, old меня are you? зовут Ирма, 14. мне 14 лет. Ирма. А это Маргарита у нас. Привет, Маргарита. С тыквой. Do you have pumpkin? Nope. Я No, ее you were спросила, helping? если у нее есть Okay, тыква. thank I you. go to Blue Она River здесь, Middle School for school, so. Помогала в лагере. Okay. Она ходит в среднюю Are you школу. watching our YouTube? Я Yes. спросила, если Oh. она смотрит наш Thank you. YouTube. Okay, good to see you. Было приятно увидеться с тобой. Вот этот лагерь устраивают каждый год для младших деток. Здесь приезжает проповедник и учат здесь, как относиться хорошо друг к другу, как быть послушными, много поют, много разных игр. И тыкву им дарят в знак праздника осени. Девочки еще там все моют, и мы сейчас поедем. Только Алену не вижу. Где Алена? Это у них директор всех мероприятий здесь. Такое все-таки здесь замечательное место. Это вообще озеро там, лес сосновый, пахнет как здесь.
как в Сосновом Бору. Ты где сегодня была? Расскажи. Ну, посмотри сюда, где ты помогала? На кухне? Вот здесь, на фьорд и на кухне. На кухне и с играми? Нелечка, а ты где помогала? На кухне и с играми. На кухне с играми. Джинал, а ты где помогала? Ну, тебе понравился лагерь? Да. Вы на лошадках тоже катались? А кто-то сфотографировал? Ну я сейчас Алену спрошу, если она сфотографировала. Все, все садятся. Вов, а ты где помогал? На играх помогал? А на кухне тоже? Вов, мне уже приходится камеру держать наверх. Ты так быстро растешь. Все готовы? Все свои тыквы взяли? Все, пристегиваемся, поехали. Я думаю. Гости подъезжают уже попозже, чем мы ждали. Мы думали, они подъедут к 5, а сейчас уже почти 7. Вова тут очень красиво все покосил. Вы видите, он так в круговую покосил. Такая вот у нас красивая осень уже наступает, листья желтеют. Маргарита там пошла в лес за лодкой. А я принесла здесь пока тарелки. Это если дети захотят сосиски пожарить. А я сделала такой маринованный салат. Здесь кабачки, капуста, ну и другие всякие. Очень вкусненькие. Это Мишина гитара. Миша будет сегодня тут играть. А Миша с Леной там собирают малину. О, вижу, еще к нам гости едут. Пойду встречать их. Там у нас все в малину пошли. Я им тут несу пособирать малинку чуть-чуть. А ты что, не будешь собирать малину? Всех гостей я отправила в огород собирать малину, потому что у нас в этом году, слава богу, очень большой урожай малины. И, конечно, всем гостям очень понравилось. Хочу также сказать, что в конкурсе смешных шапок у нас выиграла Кети. Вот, спасибо всем, кто участвовал, кто писал. А в конкурсе лайков у нас выиграла Оля Янсен. Ее лайк был под номером 373. Мы вас поздравляем и ждем ваш адрес на нашу электронную почту, которую вы найдете под этим видео. И если кто не знает еще, как участвовать в конкурсе лайков, вы можете поставить на паузу и прочитать правила. Также хотим сказать, что на канале «Вкусные рецепты семьи Савченко» вышло новое видео, которое записали Нелечка и Дженнифер. Это вкусные крендельки с конфетами. Подписывайтесь и смотрите видео. Также на канале «Женщина, жена и мама» вышло видео «Мое хобби. Музыка для души». Меня уже давно просили сыграть что-то на фортепиано. Я сыграла и записала видео. Можете также найти ссылку под этим видео. А сейчас мы продолжим наш влог. Так как Лёши не было дома в этот вечер, когда приехали гости, гости сказали ему пожелания. Дядя Миша, папа сейчас в рейсе, он сказал ему что-то записать. Привет. Лёша, дорогой наш брат, держись, крепись. Бабушка сказала, что тебе тяжело. Конечно. А кому сейчас легко? Дедушке, наверное, нашему самое легко, да, мам? Хочу сказать, если сейчас тяжело, будет легче. Да. Не всегда бывает тяжело. Спасибо. Сыночек, а я тоже хочу сказать. Это не сыночек, это Аленка. Нет, я за Алёшу говорю. Дитятка моя милая, бодрствуй и молись, и не унывай. Господь сделает какое-то изменение в твоей работе в лучшую сторону. Мы молимся и будем надеяться на Его милость, на Его помощь. Все, да благословит тебя Господь. Леша, ну ты Аленке говори. Ну, папе. Ну, папе. Папочка. Леша. Ален, брат, держись. Не всегда так. Держись. За мою бороду. Так, еду. Все, мы еще увидим. Так, съемки, и там еще одни. Лёшка, привет. Очень жаль, что тебя с нами нет. Нам тебя очень не хватает. Вот сидим, наслаждаемся красотой. Тут какая у тебя детки, красота, дом.
Прям вообще ты тут буржуй теперь. Привет. Привет. Нам очень нравится. Мы первый раз на вашем участке. Нам очень нравится. Мы будем чаще к вам приезжать. Я участок. Озеро, речка нравится. Да, еще дома мне все нравится. Спасибо за малину. Очень малину. Хорошо малину покушали. Купил дом прямо рядом. Такой урожай хороший, просто с удовольствием покушали. Здесь же можно рядом второй дом поставить. Привет, братишка. Дорогой, любимый, младшенький. Вот мы приехали, а тебя нет. Это нехорошо. Я знаю, ты ездишь. Тебе никак пока домой не попасть, но скоро ты приедешь. Но понравилось нам все. Так, все у тебя здесь красиво, организовано. Твой старший сын, единственный, вместо тебя здесь все делает, все, костер помогает разводить. Так что спасибо за гостеприимство, за Лидочку, за твоих деток. Сегодня погода очень классная, хорошая. И это все Бог хочет дать. Иди, бери живою верою. Спаситель людям говорит. О, жизнь унылую и серую, небесным светом освети. Перед тем, как мы попрощаемся с вами, мы хотим поставить вам несколько фрагментов песен, которые мы пели у костра. Оставляйте комментарии, задавайте вопросы, подписывайтесь на наш канал и приходите к нам еще. До скорых встреч, до свидания. Сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. О, Иисус, приходи, силой правды всегда ты нашу жизнь озари, как Эммаус когда-то. Рядом с нами иди, разъясняй слово жизни, чтоб горели сердца по дороге к отчизне. С нами будь до конца, разъясняй слово жизни, чтоб горели сердца по дороге к отчизне, с нами будь до конца.